Всем привет! И я хотела... Я, я все-таки купила хомочки. Хомочки сейчас покажу. Хомочки я купила вот контейнер. Это будет один контейнер, она тут будет жить. А в этом контейнере будет лежать вот э, это вот все. Вот это вот Поэтому сначала, наверное, перекладываться все в вот, контейнер. Они... Ой, трохи так будет не цей. Так буде незручно, тому що треба сначала это все ж засыпать. Так, секунду. Так, все. Будем делать. Ой, я там созвенела. Будем... Чтобы так все, все было видно. Что сейчас будем это все засыпать. как-то поменьше. Ну ладно, сейчас мы еще другое насыпем. Еще вот такие вот игрушки. И еще сейчас. закрутилась. Гранула. Ой, ну не гранула, а, короче. такая вот еще персочка есть. сейчас ее надо насыпать. сыпать. все, блин, в перемешке. Ухо Вот. Сделаем тогда э, Вот так да. Так, да, вроде хорошо Ну, вроде, ну Вот, вот дайте-ка У меня, знаете, шнур Роді угу. вас образно, і це все треба ховати. Ми це от в Тирсочку. кладемо от туда вот на низ. Або не, не кладемо, давайте поставим. Тепер ось це ось. Так вот, короче, записали. И тоже, короче, ставим вот так вот, вот туда вот. Теперь вот это вот оно вот закрыто. Тоже ставим вот туда вот, вот. Хорошо, давайте теперь вот это вот уже переставим на него ежу игрушка хомин туннельчик, который мы поставим вот туда вот потом далее еще червячки песочек много песочка То вот, то, вот. то вот так, вот. кулю сюда закрепите, а это вот так вот на Все, вот так вот у меня все получилось. Все, вот так вот у нас красиво вышло. И теперь заполняем все туда. Угу. Надо забрать с цей клетки. Э, всю клетку мы никуда не надеваем, мы ее заушиваем але воду звідси не приберемо. Ну, щоб я колесо так не витягнути, треба это все так вот поднять. а ну, пошаг. Я просто это достала. Не могла я показывать доставать. Теперь собираем колосочек. сек плис. Я сподіваюсь, хомер переезд ей сподобается. Ей пончик мы тоже украдаем. И любую Вот он пончик. Я не знаю, пока что положу туда. Вот. Ну, по крайней мере, уже точно ставим колосу ей. Тут треба вычистить место. Все, она вильно крутится. Вот так вот тут стоит колесо. Навряд чему будет так мало места. Колосок и вот это Я так понимаю, колосок положить игрушку закинуть Ну, в любом выпадку, логично Вот это вот с пончиком Ставить куда-то Вот сюда вот Забираем туннельчик И у нас происходит Распаковочка Туннельчика Тут я уже сделала дырочку, поэтому давайте по этой дырочке. Ну ладно. Сейчас дырочку. Короче, этот красивенький тоннельчик. Вот так вот, короче -то. Тут где-то будет стоять домик Крейда Я ей положу, потому что ну, Вести ее негде Ага, чуть не забыла. Ванночка с песочком. Надо тоже ее поставить. Я ее хочу поставить в куточку. Вот туда вот ванночку с песочком. А осталось отсюда... А ну ка сейчас. Так, я повернулась. Цель ванночек зараз треба вид едно. Так, я сегодня дневную руку не сплю. А, ну, секундочку. Єдине ще проблемка, що в цьому будиночку сидить Хома. І, ну як би, вона там сидить. Я її звідти, звідти виганяти не хочу. Потому що вона ще сама вигнеться просто-напросто. Это вот домик с хомяочкой, хорошо. Ставим этот домик на место. Короче, вот так вот у нас что получается. вот туда я и насыплю сейчас. Туда. добрый день. Вы видите у вас новый новая обстановочка? Лундс вот мой маленький, она вылезала, смотрите, она, смотрит, она, она в свой туннель, вообще уже хорошо. Тут вот, я сейчас возьму вот это вот и насыплю ей покушать. Она уже залезла в этот туннельчик и вылезла там, ей интересно все, так, я, я рада за Шие вроде бы ножі ну, там все так цікавенько. Беру сейчас височку, дару чайную козочку. и вместе с вами насыпаем это я сама намешала в И ставим в мисочку. Бегает. Интересно ей же, да? Ей же, да, это интересно. Не, не интересно, ей это интересно. Скажи-ка, уже уже не такой интересный, как вот это вот все. Да? А вы пока можете просто спрягать за хомелочку я тут порядки навожу, все это складаю. А вы пока что можете за мной спостерегать, пока я все складаю. Якщо, вы, вас, конечно, э... еще покажу. Ну, то там. Я вот показываю, как можно. Вот. вот так вот можете брать страховочку. Я кладу на тему ползаю. А я сейчас закрываю вот эту штуку с ежей. И ставлю ее в предназначенную для тебя поместить. Хомалочка там себе бег. Я уже вот это вот поставила. Осталось сделать за Поставить хомочку. Нет. Ну, хомон это кавушка. еще такая вот. Мне очень нравится. Очень красиво, как понял Там сразу все есть, а тут хома. Я ее бачу мне это нравится, да? Я люблю за ней постаргата. И сейчас еще я пойду принесу ей серветочку, потому что она любит серветочки. Секунду. Завершив все остальные встанешь вот от Она любит просто серветочки. Не знаю, как-то как, -то, как -то ее так закинуть. Она просто даже любит их там рвать, все такое. А если она любит, то я ей здесь не дам. Вот. Я как так. Вот. Она уже дали ей разорвать, тут была еще одна серватка, она ее уже там Забрала. Ну, вроді би все. Ось так от виглядає кінечний результат. Ту, ту отут клітку я залишу, я, вона буде не переїздити. Нарешті. Хомела вже я не знаю где. Це не буде закриватись. Вона буде собі отак отут. Ну добре, чекайте новых видео. Може, вы наших с Хомочкой. Да, Хомочку. Не видно ее нигде. Ага, я вижу, там что-то селится в домике. Поэтому всем.